Ты моя пивунья. Ты моя пивунья, красавица такая. Да. А этого ребенка мы только нашли недавно. Вот этого маленького только нашли. Но он уже вжился, он уже с нами живет, его приняли, его все защищают. Да. Он играет здесь. Так, это второй наш ребенок, это братик. Вот эта сестричка, а это братик. Серые, полосатые, такие красивые тигры у мамы. Да, красивые тигры, красивые мурлыки мои. О, Господи, как вас жалко всех. Да. Все, здесь тепло, чисто, хорошо. Вон мы как на полочке разместились, хвосты поразвешивали, да? И все у нас хорошо. А мы еще и так спать умеем. Видите, как мы умеем спать? Вот еще мы вот так умеем спать, лапы задрав кверху, да? Плохо видно, свет отражается. Но зато все, да, здесь мы тоже хорошо спим. Здесь у нас еще один рыжий такой же смешной есть, да? Кошечка у нас. Коша у нас такая красавица. Коша, красавица. Они у нас леопардовые прям. Леопардовые ребята красивые. Мои золотые, мои хорошие. Так, и вот еще такой же. Вот у нас их 4 таких полосатых, красивых, шикарных зверя. Очень крупные, очень красивые и молодые. Всем ребятам до года. Мы их недавно кастрировали, стерилизовали. Все дети, все до года. Все. Да, мои золотые, мои красивые полосатики. Мои умнички такие мамины красивые. Да ладно, напугала я тебя. Иди сюда, солнышко. Я не буду тебя. Иди сюда, мой золотой. Чего ты? Ну, чего ты? И тебя сниму, и тебя тоже обязательно. Такую красивую малышку. Ну, в следующий раз. Ребята, дайте мне полосатика снять. Я вообще-то хотела снять полосатик. Вот, видите, он уже пришел, он уже не хочет убегать. Он просто решил поиграть немножко у нас. Красотка моя такая, да. Красоточки мои, мамины красотки. Красивые мои девочки. Покажи мордашку, покажи мою красивую. Ой, ребята, у нас очень много, нас очень трудно снимать. Очень трудно снимать, потому что нас, ну, очень много. И все хотят ласки, все хотят внимания, а мы не успеваем. Там тоже нас очень много, везде нас много, везде нас много. Да, детки, все будет хорошо, дети. Все будет хорошо. Да, мое солнышко.